Всем привет, дорогие друзья, с вами как всегда Фил, и сегодня у нас интереснейшая информация про внутриигровые файлы и косяки разработчиков с новым античитом. Поехали! Начать хочется, конечно же, с самого интересного. Как вы знаете, обновление теста на 8,7 гигабайт уже установлено. Естественно, дата-майнеры не дремлют и уже успели проштудировать все файлики. Находка была именно в том обновлении, которое появилось вчера. Сегодняшнее обновление другого теста весит значительно меньше, всего 2,5 гига, и там залито то обновление с M24, про которое я вам уже частично рассказывал. В экспериментальном тесте было обнаружено целых 7 новых скинов. 2 из них относятся к коллекции Призрак и, что самое удивительное, имеет пометочку Shroud. Еще 2 скина относятся к коллекции Скорости реакции и имеют причастность к Доктору Дизреспекту. У них тоже есть своя тематическая красная коробка. Есть в файлах и еще 3 новых скина. Правда, они не имеют никакого отношения к 4 предыдущим, но вниманием их обходить не будем. Это серебряный АВМ, серебряный револьвер и золотой револьвер. Теперь осталось разобраться, за что будут давать эти самые скины. Разработчики по-прежнему отмалчиваются, но есть одна зацепочка за комментарий комьюнити-менеджера. Он написал, что мы будем приятно удивлены в ответ на комментарий, в котором человек сказал, что не готов тратить много денег на покупку этих самых скинов. Отсюда можно предположить, что они все-таки будут бесплатные. Лично я думаю, что это будет как-то связано с недавно добавленной функцией привязки аккаунта к Твичу, так как она не тестировалась, а к финальной части PGL нам обещали появление компендиума, и все должно отлично работать. Как вариант, шмотки будут выдавать за просмотр определенного количества часов стримов Шрауда и Дизреспекта, или просто за подписку на их Twitch каналы, ну или проведут какой-то ивент с их участием, точно мы не угадаем. Если у вас есть свои мысли на этот счет, обязательно поделитесь ими в комментариях, мне, как и другим зрителям, будет очень интересно. А ради юмора давайте проведем свою битву. В моей группе ВКонтакте к этому видео я прикреплю опрос, в котором можно будет проголосовать за кейс Шрауда или Дизреспекта. Посмотрим, какой из них лучше. Желательно оценивать именно шмотки, а не самих личностей. И еще одна не очень приятная новость касается античита. Появилась информация, что многих игроков за последние дни забанило абсолютно без причины, и разработчики даже подтвердили массовую ошибку. На данный момент команда проверяет все баны вручную и в ближайшие 2 дня снимет все ограничения с невиновных игроков, так что если кому-то по стечению обстоятельств не повезло, потерпите. А если не можете терпеть, то не стесняйтесь написать в техподдержку, тем более она работает на русском языке, даже в переводчик ничего загонять не нужно. К сожалению, в качестве компенсации ничего не предлагают, хотя, как по мне, с их стороны было бы правильно дать несправедливо забаненным игрокам хотя бы по одному ключику от какого-нибудь кейса. И на сегодня это все, всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте под видео лайки, всем огромнейшей удачи и сочных топов. Пока-пока.